Опять же, вторая уникальная возможность познакомиться и увидеть наш самогонный аппарат. Да, это наша гордость, я вам повторяю. Он уникален, и уникален он тем, что здесь сразу идет двойной перегон. Нигде вы больше такого не встретите. Во всех самогонных аппаратах добывается изначально средств потом опять же его перегоняют, и уже потом качественный продукт. У нас идет все и сразу. Вообще, над конструкцией этого самогонного аппарата работала одна из отраслей нашей белорусской науки. Наши ведущие самогонщики, которые знают с детства, это ремесло, и плюс, конечно, бреска, ликю пивоводочный комбинат принимал участие в сборке этого самогонного аппарата. Я вам честно скажу и признаю, что не сразу это все получилось, его собирали и разбирали несколько раз. Но наши захотели, наши сделали. Вообще слава о нашей Кущанке летит очень далеко за пределы нашего национального парка Беловежская Пуща и вообще за пределы Республики Беларусь. У нас у него какая-то бесплатная реклама, понимаете? Его качество работает само на себя, потому что кто его единожды попробовал, всегда будет его восхвалять, его и восхваляет. Я вам не буду рассказывать э, про весь самогон. Я вам расскажу именно про наш самогон, про первых 50 грамм нашего напитка. Смотрите, сейчас вы пройдете, все сядете за столы и после тоста, хорошего тоста. Вы возьмете рюмочку в руку, расслабляетесь, поднимаете рюмку и немножко локоточек поверх. Так, да? Держим. Вот так запоминаем. Делаем. ху выдох. Фу, выдохнули. Вкинули ее туда. глопнули, Опять выдох. ху И втянули носом ручку свою, да? И она Растекается, она так растеклась, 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 пришла и говорит вам, здрасте, вот я. Она у нас очень добрая, она у нас мягкая. Три-четыре минуточки проходит, хочется кого-то обнять, поцеловать, прижать, простить, понимаете? Она у нас такая добрая, она мягкая, когда про говорят, что там какой-то букет, аромат, у нас остается после вкуси, Она остается после вкуси меда или сахара, хотя ни одного, ни другого там совершенно нету. Вот она у нас такая шикарная и добрая. Вообще самое, конечно, непосредственное вот качество нашего напитка зависит от воды. Вода же у нас какая-то живая, от этого и наш напиток такой шикарный. Я тебе говорю, что э, эти все вискарии, бренди, да, они где-то нервно курят на, на площадке за углом после нашего самогона. Я вам просто честно признаюсь. Вы попробуйте и мне скажете, права его или нет. Итак, первое, что самое важное, конечно, в самогоноварении, это замес бражки. Для замеса бражки мы используем муку или третикали. Кто не знает, что такое третикали, я вам скажу. Это наш белорусский гибрид. Это пшеница и рожь. Гибрид. Заливается это все живой вот этой нашей горячей водой, температура 60 градусов, вымешивается только деревянным веслом до образования однородной кашицы. Долго, трудоемко, но ничего. Оно все приостывает и туда мы добавляем пищевые дрожжи. Опять же вымешиваем и вот. Летом у нас брага ходит, играет, бродит 3-4 дня, зимой, конечно, дольше, потому что процесс брожения дольше. Итак, брага вызвала. Мы видите, что у нас все механизировано, работает насос, вот это бражник. Насосом перекачали, перегнали сюда брагу, он рассчитан на два мешка запаренной муки. Это очень много, это объемно, это практически промышленно топка, топится печь, у нас топится дровами. Опять же, здесь вода. Она никаких вкусовых качеств не дает, но вода у нас одинаковая. Нам отсюда нужен только пар. Вода закипает, и пар пошел. Пар пошел в бражник. Подогревает нашу брагу. Вот этого она, постепенно закипает. Закипает и давит спирт вверх. Пошел спирт. Первая тарелка, это первый перегон. Опять же, спирт пошел, именно пар пары его поднимали, да, кипением. Опускается сухопарник, это своеобразная фильтрация, здесь он очищается, вторая тарелка, второй перегон, в ней зеленая емкость, это холодильник, змеевик, охлаждается, и на выходе она у нас не капает, она у нас там льется. И вот после работы наших самогонщиков 3-4 часа, 5 даже бывает доходит, ну, в зависимость. В конечном результате мы имеем из этого бражника 40-45 литров чистейшего, как слеза младенца напитка. Ну что ж, пойдемте пробовать, милости просим.